Сейчас на крипторынке наблюдается очень странная фаза. Формально рынок в медвежке, биткоин консолидируется, в то время как альты просто стоят на месте, многие продолжают падать уже который месяц подряд. Деньги в рынок не идут и само собой долгожданным альтсезоном и не пахнет, что я в принципе уже недавно разбирал в отдельном ролике. Но друзья, как бы кто ни говорил, что рынок мертв и сколько бы ни было хейта в сторону крипты, исторические данные говорят сами за себя. Да, сейчас мы не растем и на это есть всеми известные причины, но давайте честно, если взять любой цикл на рынке, то именно в такие фазы, когда никто не верит, на рынке ставят крест, розница уходит, выступали лучшими периодами для покупки. И это 100% факт. Так было каждые 4 года. Поэтому сегодня вопрос не в том, когда начнется альтсезон, вопрос в другом. Что из альтов вообще переживет этот цикл, продолжает развиваться прямо сейчас и имеет внутренние причины стоить дороже в будущем. Я для вас отобрал 5 лучших монет. И не просто по принципу этот упал больше всех, значит берем. Я решил сделать такой интересный подход, как с акциями. Я проанализировал, какие монеты сейчас получают реальный приток капитала, активность сети, TVL, комиссии, реальные доходы, количество пользователей, токеномику и самое главное потенциал дальнейшего движения цены. В критериях к этому топу у меня время, сколько монета на рынке должен быть старичок, источник притока ликвидности, механизм генерации прибыли, который снижает эмиссию, повышая дефицит, развитие самого проекта, новые разработки и поддержка фондов. Будем отбирать именно так. Сегодня я сделал упор на старичков, но по старой доброй традиции, когда мы наберем 800 лайков, я выпускаю вторую часть с менее капитализированными монетами, с более высоким риском и потенциалом роста. А в комментариях пишите, какие монеты накапливаете вы и почему, будет интересно почитать. $10 за комментарий под прошлым видео забирает этот зритель, а мы начинаем. Итак, друзья, пока сегодня будем говорить про альты, не забываем, что Ближний Восток продолжает оставаться в центре внимания, нефть растет, техносектор США немного корректируется, и все это возможности для хороших прибыльных сделок, которыми я делюсь у себя в телеграм-канале. Мои редакторы не просто выкладывают новости, а четко пишут на что и как это может повлиять, чтобы на это можно было построить торговую идею. Так что если вы давно искали подобное сообщество, ссылка в описании. И начнем мы с эфира. На графике цена эфира выглядит вялой и очень сильно откатилась на этой медвежке. Но если убрать цену, то эфириум точно нельзя назвать мертвым проектом. Смотрите, по данным DeFi Lab, внутри эфириума остается около 41 миллиарда долларов DeFi ликвидности, а также порядка 150 миллиардов долларов стейблкоинов, около 420 тысяч активных адресов за сутки и примерно 2,6 миллиона транзакций. Причем это только L1, и такие цифры не отражают всю активность Base, Arbitrum, Optimism и других L2. В конце июля в сети было около 889 тысяч активных валидаторов. То есть с точки зрения капитала и безопасности эфириум остается одной из крупнейших инфраструктур на рынке. Главная проблема эфириум сегодня вообще не в том, что им никто не пользуется. Проблема в том, что сеть стала слишком дешевой. После последних обновлений комиссии сильно упали, а большая часть пользовательской активности переместилась на L2. Для пользователя это хорошо. Для экономики эфира очень спорно, потому что меньше комиссий означает меньше эфира, который сжигается. Именно поэтому я бы не говорил, что эфириум зарабатывает миллиарды. Эфириум прежде всего это не компания, у него нет прибыли, как у Apple, и тем более он не публикует отчетов. Есть комиссии сети, сжигание части эфира и вознаграждение валидаторов. Сейчас прямой денежный поток в сам L1 намного слабее, чем капитал, который находится внутри экосистемы. И для меня это главный фундаментальный минус для эфира сегодня. Но разработка не остановилась. После обновления Фусака эфириум движется к Гламстердам, которое включает параллельное выполнение, увеличение пропускной способности L1, дальнейшее масштабирование и подготовка к значительно более высоким газ-лимитам. Ethereum Foundation сейчас концентрируется на масштабировании, улучшении пользовательского опыта и безопасности L1. Конечно, в целом особых новостей мы не получаем, потому что активность на рынке снизилась, и это так или иначе отражается на всех монетах, в том числе и на эфире. Но институциональный спрос никуда не исчез. Только у BlackRock в ETF-фонде находится 5,6 миллиардов долларов чистых активов. Это не означает, что BlackRock спасет эфириум, но показывает, что крупный капитал продолжает держать прямой регулируемый доступ к эфиру. Но вопрос, что способно поднять эфир без помощи общего рынка? Первое – рост реального использования блок Space и увеличение комиссий.
Второе – дальнейший рост L2 при улучшении механизма возврата стоимости обратно в эфириум. Третье – это токенизация активов на эфире. И четвертое – дальнейший рост стейкинга, который уменьшает свободное обращение эфира. По цене я бы не стал пытаться поймать идеальное дно. Для долгосрочного набора мне интересна зона 1500-1650 долларов. Также можно рассмотреть более сильную зону 1350-1450. А если при сильной коррекции мы увидим эфир ниже уровня 1300 долларов без разрушения фундаментала, это уже будет область, где я бы смотрел на него максимально внимательно. При этом, учитывая тенденцию движения крипты в августе, а также в сентябре, локальное снижение к этим уровням поддержки можно рассмотреть как хороший вариант для входа в шорт, и лично я его буду рассматривать. И если кратко по эфиру, то на самом деле проект, конечно же, жив, капитал у него огромный, разработка в принципе есть, и так или иначе приток капитала от фондов через ETF остается. Но главный вопрос, сможет ли эфириум сделать сам эфир экономически более ценным, а не просто сделать сеть дешевой и удобной? И это реально важно, потому что если сеть не будет использоваться вообще и не будет комиссий, то это не будет снижать общую эмиссию и соответственно не сможет влиять на цену. И лично я продолжаю накапливать эфир через нашего партнера BitGet, который сейчас проводит большой розыгрыш на общий пул 13,5 тысяч USDT, а также брендовые часы за 7 тысяч долларов. И что интересно, первые 100 долларов можно получить просто за регистрацию и депозит. Так что торгуйте, покупайте крипту и получайте крутые бонусы от нашего партнера. Теперь, пожалуй, мой фаворит Hyperliquid. И вот здесь фундаментал совершенно другой. Сам Hyperliquid выглядит одним из немногих крупных криптопроектов, у которого уже сегодня очень понятная экономическая модель. По данным DeFi Lama, у Hyperliquid около 6 миллиардов долларов TVL, открытый интерес порядка 11,5 миллиардов, а объем фьючерсных контрактов за 30 дней превышает 190 миллиардов долларов. Комиссия за 30 дней находится примерно возле 57 миллиардов долларов, а годовой темп комиссии превышает миллиард. Это говорит о том, что пользователи уже есть и они платят комиссии. И здесь самое важное, куда же идут эти деньги? По документации Hyperliquid, огромная часть комиссии направляется в специальный фонд. Он автоматически выкупает токен Hype непосредственно на рынке, после чего купленные токены выводятся из обращения. По данным из всех документов, к середине июня 2026 года этот фонд уже купил и окончательно вывел из обращения более 45 миллионов токенов Hype, то есть примерно 4,5 первоначального предложения. Получается почти прямая цепочка. Больше активности, больше комиссий, больше покупок токена Hype и меньше предложения. И честно, для меня это самая сильная часть Hype. Вторая сильная часть. Hyperliquid изначально не строился на классической схеме, когда венчурные фонды покупают токены максимально дешево, а потом получают огромные разлоки. Разработка была самофинансируемой, без внешнего венчурного капитала, а 31% первоначального предложения раздали ранее пользователям. Но риски здесь также есть. 23,8% предложений выделено создателям и разработчикам. И эти токены постепенно разблокируются. Поэтому объем байбеков и токенов, которые сжигаются, всегда нужно сравнивать с будущими разблокировками. По пользователям проект тоже далеко не пустой. Еще к апрелю этого года сообщалось примерно 1,2 миллиона совокупных пользователей площадки, а уже весной регистрационные заявки биржевых продуктов на Hyperliquid от Bitwise и 21 Shares вступили в силу. И это те же спотовые ETF, как на биткоин и эфир. И поддержка институционалов вокруг самого токена Hype разворачивается очень быстро, как для такого молодого проекта. И кстати, токеном Hype мы достаточно часто трейдим с участниками нашей подписки Coin22 Pro. По этой монете много раз предоставлялись точки входа как в лонг, так и в шорт. Сейчас мы также шортим фонду, торгуем нефть и стараемся фиксировать каждое крупное движение, поскольку наши аналитики следят за рынком круглосуточно. Pro включает в себя ежедневные прибыльные сделки, обучение с нуля, сопровождение и поддержку 24/7. Спот — это история в долгую, поэтому чтобы не упускать локальные движения, мы подключаем трейд, профит от которого также можно реинвестировать в тот же спот. Pro — это большое сообщество, которое я с командой развиваем уже более 4 лет. Так что все, кому интересно, переходите, пишите, мы все подробно расскажем и покажем. Так вот, что касается Hype. Что же может самостоятельно поднимать его цену? Есть ключевые факторы. Это рост доли Hyperliquid в ончейн торговле, рост спот направления, новое предложение на Hyper EVM, увеличение комиссий и главное, предложение байбека и сжигания быстрее, чем растет циркулирующее предложение. Но риск здесь также самый высокий. Hype гораздо моложе конкурентов. Другие платформы будут копировать его модель, и регуляторные ограничения могут ударить по объемам.
ведь давайте не забывать, что регулирование пока еще никто не отменял. Плюс высокая оценка заставляет проект постоянно доказывать дальнейший рост. По цене я бы, конечно же, не покупал по рынку, ведь потенциальный откат, конечно же, возможен. Первая интересная область — это уровень 50 и 48 долларов. Более сильная зона — это 45-40 долларов. И самый такой привлекательный уровень — это 38-35 долларов. При учете того, что объемы, комиссии, а также работа фонда, которые выкупают токены, продолжат оставаться сильными. Здесь я особенно буду смотреть не на само движение цены, а на месячной комиссии протокола. Из всех 5 монет Hype сегодня имеет, на мой взгляд, самую понятную связь между успехом продукта и ценой самого токена, потому что подобных конкурентов на рынке почти нет. А вот Solana — это другой случай. Здесь ставка не столько на дефицит токена, сколько на масштаб использования сети. Да, Solana в глубокой коррекции, при этом по сетевой активности она выглядит очень живой. DeFi Llama показывает около 4,9 миллиарда долларов TVL, более 16 миллиардов долларов стейблкоинов, примерно 1,9 миллиона активных адресов за сутки и около 78 миллионов транзакций. Суточный DEX объем находится примерно на уровне 1,2 миллиарда долларов. Но важно понимать, транзакции Solana нельзя один к одному считать реальными людьми. Сеть очень дешевая, поэтому внутри много ботов и автоматизированной торговли. Исследование этого года отдельно показало, что внутри сети находится огромный пласт бот-активности. Поэтому я смотрю не только на количество транзакций, но и на стейблкоины, DEX объемы, TVL и доходы приложений. И эти показатели как раз говорят, что Solana еще жива. Экономика токена слабее, чем у Hyperliquid, но понятнее, чем у XRP. И если говорить о том, какие факторы нужны, чтобы Solana выросла, то это комиссии, стейкинг и безопасность сети. Валидаторы получают награды и сетевые комиссии. Параллельно развивается Firedancer и другие валидатор-клиенты, что постепенно снижает один из старых рисков Solana – зависимость от одной реализации программного обеспечения. Также хорошо, что у Solana есть приток капитала от фондов с помощью ETF от VanEck, 21 Shares, а также Grayscale. Причем продукт Grayscale даже предусматривает стейкинг, и это даже намного важнее старых списков венчурных инвесторов. И сейчас Solana находится в такой стадии, когда поддержку лучше измерять не тем, кто участвовал в раунде финансирования много лет назад, а тем, сколько реального капитала готово держать Solana сегодня. И особое влияние на ее цену имеет рост стейблкоинов и платежей, рост DeFi и торговли, появление приложений, которые зарабатывают деньги не только на мемкоинах, расширение институциональных продуктов и успешное внедрение новых валидаторов. Но главный риск для Solana — это качество активности. Если убрать спекуляцию, ботов и мемкоины, сеть должна доказать, что способна удерживать пользователей в платежах, финансовых приложениях, стейблкоинах и реальных сервисах. Пока хайпа на мемы нет, активность остается слабой, транзакции не растут, но при этом и не укатываются в ноль. И если смотреть по цене, то первая рабочая зона примерно 65-70 долларов. Ниже также находится интересный диапазон в области 65-60 долларов. И если Solana уходит ниже уровня 60 без одновременного падения сетевой активности, а также TVL и стейблкоинов, фундаментально это интересная зона для покупки. И такое движение не исключается, потому что Solana до сих пор находится в коррекции, в принципе как и весь крипторынок. И наконец, друзья, давайте поговорим про XRP, самый спорный актив из 5. XRP впервые за 2 года ненадолго опустился ниже уровня 1 доллар. С одной стороны, экосистема точно не умерла. XRP-L продолжает обновляться. В июне вышла версия 3.2.0. Развивается лендинг, DEX, токенизация, а также инфраструктура для институциональных платежей. Ripple активно продвигает RLUSD, а в 2026 году объявила новые интеграции, а именно в Турции и Японии, а также партнерство с Avi Investors по токенизации традиционных фондовых продуктов. Но теперь смотрим на цифры самой сети. На XRP-L около 32 миллионов долларов DeFi TVL против почти 41 миллиарда долларов у эфира и около 5 миллиардов долларов у Solana. Активных адресов за сутки около 35 тысяч, при этом транзакций более миллиона в сутки, а капитализация XRP десятки миллиардов долларов. И самое интересное, комиссии самой сети составляют буквально сотни долларов в день. И вот это главный вопрос XRP. Ripple как компания может успешно продавать инфраструктуру, развивать RLUSD, заключать банковские партнерства и токенизировать активы. Но Ripple и XRP это не одно и то же. Прибыль Ripple не распределяется владельцам XRP. Да, комиссии XRP-L сжигаются, но при текущем уровне они слишком малы, чтобы сжигание само по себе создавало заметный дефицит. Поэтому даже если Ripple заключает партнерство, этого недостаточно, чтобы цена XRP росла. Позитив здесь в другом. У монеты есть поддержка фондов.
а именно от Grayscale, 21 Shares и других управляющих. А RLUSD уже занимает доминирующую долю стейблкоинов внутри XRP-L. Но что реально может поднять XRP изнутри? Это существенный рост использования XRP как промежуточного актива для ликвидности расчетов, рост DEX и DeFi на XRP-L, рост токенизированных активов именно внутри XRP-L и ситуация, когда рост RLUSD приводит не просто к росту самого стейблкоина, а к реальному увеличению спроса на XRP как инфраструктурный актив. Пока все этой активности нет, то для меня XRP остается, скорее всего, такой ставкой на будущую монетизацию огромной инфраструктуры Ripple, чем активом уже с доказанной моделью возврата стоимости в токен, как с тем же Hype. Но проект сам по себе большой, имеет большую базу холдеров, он известный, высококапитализированный и долгое время находится на рынке. По цене неплохая зона 90-85 центов, а также 80-75. Это уже для более глубокого отката, который может произойти на протяжении августа и в начале сентября. Поэтому опять же, если покупать, то это лучше делать именно в этих диапазонах. То есть не одной покупкой, а частями и постепенно. Ведь XRP один из первых, кто начинает активный разворот в момент возобновления бычьего тренда. А вот разбор пятой монеты вы можете получить у меня в телеграм-канале. Я также отметил все ее плюсы и минусы, расписал все согласно нашим сегодняшним критериям и сделал подробный вывод. Поэтому обязательно переходите, вся информация уже там. Но если расставить сегодняшние 4 проекта не потому, какой токен завтра вырастет сильнее, а именно по качеству фундаментала, я бы сделал так. Эфириум самый сильный по капиталу, безопасности и инфраструктуре, но ему нужно решить проблему возврата экономической ценности непосредственно в эфириум. Solana самая сильная по массовой ончейн активности, но ей нужно доказать качество активности и уменьшить зависимость экосистемы от чистой спекуляции. Hyperliquid самый интересный по экономике токена. Проект уже генерирует серьезные комиссии, а часть новой активности почти напрямую превращается в покупки и сжигание хайпа, но одновременно это самый молодой и одна из самых рискованных монет. XRP сильнейший по бренду Ripple, платежной инфраструктуре, а также поддержке от фондов. Но из этой четверки у него пока самая слабая прямая связь между успехом экосистемы и денежным потоком в сам токен. Если говорить именно про накопление, то я бы не пытался выбрать одну монету и угадывать абсолютно одну. В такой фазе рынка намного логичнее смотреть, какие проекты продолжают наращивать пользователей, капитал и реальные доходы в момент, когда цена падает. Потому что цена может падать еще долго. Но если цена падает, а фундаментал продолжает расти, именно там со временем и появляется хорошая возможность. И поэтому в следующие месяцы я буду смотреть на 4 вещи. Активные пользователи, капитал внутри сети, реальные комиссии и то, получает ли сам токен хоть какую-то экономическую выгоду от успеха проекта. Потому что в следующем цикле выживут не те альты, которые громче всех обещали иксы, а те, которыми продолжали пользоваться и покупать, даже несмотря на падение рынка. В принципе, друзья, как-то так. Пишите, что вы думаете об этих монетах в комментариях, задавайте ваши вопросы и не забывайте, что пятая монета уже есть у меня в телеграм-канале. Всем спасибо за просмотр и поддержку, вам желаю удачи, до скорых встреч!